Всем привет! Добро пожаловать на мой канал, и мы продолжаем плейлист «Польский язык до автоматизма», урок 74, глагол «понимать», «розуметь», «я понимаю тебя», «розумем тебе», «я все понимаю», «вшистко», «Розумем». Ты понимаешь? Розумешь? Ты все понял? Вшистко зрозумяеш? Ты все поняла? Вшистко зрозумялось. Я ничего не понимаю. Ниц не розумем. Я понял, что это нужно сделать. Зрозумяем, же то треба зробить. Он не понимает меня. Он не розумя мне. Она не поймет. Она не зрозумя. Я неправильно понял. Зле зрозумялым. Читаем. Розуметь. Розумем тебе. Вшистко розумем. Розумеш? Вшистко зрозумялось? Вшистко зрозумялось? Ниц не розумем. Зрозумялом же то треба зробить. Он не розуме мне. Она не зрозуме. Зле зрозумялым. Следующий глагол – просить, просить. И такой интересный пример – проше барцо. Означает «пожалуйста». Употребляется в случае, когда нас за что-то благодарят, и мы им говорим «пожалуйста». Проше барцо. Следующий пример. Вышли мне фотографии, пожалуйста. Вышли ми здъенча, проша. Я попрошу его помочь мне. Попроша го. Помочь мне. Я не хочу просить. Не хочу просить. Я буду просить ее. Пенде просить ее. Я попрошу подругу помочь мне. Попрошу приятелька помочь мне. Попроси ее, она тебе поможет. Попрось ее
Она ти поможе. Пожалуйста, помогите. Прошу помочь. Я не хочу никого просить. Не хочу никого просить. Читаем. Просить. Прошу бардзо. Вышли ми зденьте, прошу. Попрошу го помочь ми. Не хочу просить. Бенде просить ём. Попроша пшетюка помочь ми. Попрош ём. Она ти поможе. Проше помочь. Не хочу никого просить. Глагол ожидать. Сподеваться. Я не ожидал, не сподевался. Если от женского лица, не сподевался. Я ожидал это. Сподевался. Тего. Я не знаю, чего ожидать. Не вем, чего ще сподевать. Нужно это ожидать. Чеба. Тего ще сподевать. Пожалуйста, не ожидайте слишком многого. Прошу, не сподевайте сбыт. Веля. Он ожидал, что получит эту работу. Он сподевался, же достане том праце. Ты ожидал что-то другое? Ты сподевалась чего-то иного? Не ожидай ничего. Не сподевайся. Ничего. Я ничего не ожидаю. Ничего ще не сподевам. Читаем. Сподеваться. Не сподевалымся. Не сподевалымся. Сподевалася того. Не вем, чего ще сподевать. Чеба того ще сподевать. Проше не сподевача збыт веля. Он сподевався, же достане том праце. Ти сподевалась чегось иного? Нічего ще не сподевалим. Нічого ще не сподевам. Поднять, поднесть,
Пожалуйста, поднимите голову. Прошу поднести голову. Я не могу поднять руку. Не могу поднести руку. Я не могу поднять сумку. Не могу поднести торбу. Когда я поднимаю руку, она начинает мне болеть. Кеды подноше ренка, она зачина ми болеть. Не поднимай. Не поднос. Помоги мне поднять. Помуж ми поднести. Он поднимает цены. Он подноси цены. Уровень воды поднимается. Позем воды подносище. Не поднимай собаку. Не подносишь пса. И еще один интересный пример. Не поднимай на меня голос. Не подносишь на мне голосу. Поднести. Прошу поднести голову. Не могу поднести ренка. Не могу поднести торбы. Кеды подноша ренка, она зачина ми болеть. Не поднось. Помощь ми поднести. Он подносит цены. Позем воды подносище. Не поднось пса. Не поднось на мне голосу. Отлично, друзья! Надеюсь, вам нравятся наши глаголы. Пишите в комментарии польский, если хотите больше уроков по польскому. Ставьте лайки, не забывайте про активность и также не забывайте слушать весь плейлист фоном. Всем спасибо и до услышания в новых видео. Пока-пока!